В общем, морская рыбалка. Да? Да. О, что-то хорошо село. Смотри, что делается. Я не знаю кто. Но до этого не было таких сопротивлений. Мы сейчас катушку со спиннинга снимем. Нет, это не скорпиона. Это гарбуль, по-моему, как раз. Он красивый. Это такой вот гарбуль. Да, какой он вообще безумный. Спасибо большое за поклевку.